Промывку системы теплоснабжения, водопроводной водой. Восьмой неспорный вопрос. Правила есть, в правилах прописано, и мы должны с вами соблюдать правила. Правило есть закон, от него мы не можем отступать. Но для нас, как для потребителей, для нас как для властники, будинки, промывка оборудования. И внутридомовая. И э, система позволит обеспечить правильное распределение тепла. Позволит э, правильно и э, качественно получать послугу с опаления до горячего допостачания. Как можно правильно провести промывку? Можно нанять фирму, провести химическую промывку. Можно, прекрасно, вы уже проводили, вы знаете, можно промыть самостоятельно, самостоятельно промыть, если это внутридомовая система, как подключается э, водопроводная вода, подключается компрессор, закрываются все стояки в доме, кроме одного, и через подающий трубопровод суспензию воды с воздухом. Вы подаете в один стояк До того, как не выйдет чистая вода После этого вы стояк перекрыли Открываете следующий и промываете Работа довольно длительная Достаточно нудная Но позволит вам сэкономить Вот этих вот 23 тысячи Химпромывка Химическими реагентами Которые э, есть в продаже В свободном доступе подключается специальная установка, разводится химический реагент, подается в систему, и правильно, если бы во время промывки отключались бы все стояки, промывался бы только один, потом следующий, следующий, следующий. До полного ее осветления. Вымыя всю грязь, вы более качественно будете передавать тепло от Воды помещение. Вот только что писали кооперативы, рассказывал, как они в этом году, даже не промывая, просто ремонтировали бак, расширитель у них в доме. Только вот нам показали. Пару ведер. Ну это бак, если, допустим, там на 50-70 на литров, то пялил пару ведер грязи, представляете себе, из 70 отнять 20. Это было грязи в одном баке. В ваших домах примерно 4 тонны воды, в зависимости от нагрузки. И вот 20% из них уже грязь. Если вы будете проводить промывку, вот сколько лет не проводили, хотя бы каждый год по чуть-чуть, то поверьте, можно добиться хорошего результата для работы теплооборудования. ダン <music>